Всем привет! Сегодня будем проходить новую игру Метель. Первую главу. Погнали. Сначала выберем маску. Противогаз садиста. Выбрано. Сегодня работа Слушаем немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель, я шел и думал, как бы поскорее вернуться домой. Не хотелось в такую погоду находиться на улице. Дорога шла через небольшой лес, впереди виднелись тусклые огни домов. И вдруг мне показалось, что в лесу кто-то ходит и наблюдает за мной. Наверное, почудилось, подумал я, однако тень шевельнулась, и я отчетливо увидел, что кто-то ходит по лесу и смотрит на меня. Мне стало не по себе. В такую погоду нормальный человек не будет ходить по лесу. Приступ страха сковал меня. Я ускорил шаг. Стоило мне оглянуться назад, как я оторопел. Чья-то фигура бежала по моим следам, пытаясь приблизиться ко мне. Я рванул, что есть мочи, вперед. Тот, кто бежал за мной, не думал останавливаться. В какой-то момент я не заметил, как мои ноги подкосились, и я подскользнулся, упав лицом в снег. Я быстро поднялся, но в этот миг кто-то резко дернул меня за плечо. Я увидел лишь тень, как сразу получил сильный удар в голову. Я вырубился. Не знаю, сколько прошло времени, но очнулся я в старом холодном помещении. Черт, я был заперт в металлической клетке. Спустя минуту открылась дверь. В комнату вошел он. Вот вы поняли эту историю. Нужно выбираться отсюда. Сейчас кирки. Молоток. Твою же мать! Какого черта? Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Ну вот мы открыли дверь. Так, а теперь идемте. Так. Ничего тут в шкафчиках нету. А здесь ничего. Нет, нет. Кто это там шумит? Так, быстрее, быстрее. Закрываем дверь. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Так, отвертка. Извините, пожалуйста, что там разговор какой-то. Глаз дадёт. Кислоту. Кислоту сливаем. Что это? Это шпилька. Рукоятка. Так, установим.
Берем календарик. Кирка собрана. Болт. Какого черта? Фух, слава богу, успел. А там маньячело топает, и там принесет нам подарок. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Так. Вставляем. Нет, нет. Кто это там шумит? Вот Андель. Его надо будет спасти. Давай, давай, быстрее. Ну, живо открывай дверь. Сейчас оставлю. Ура! — 6:44. Всем пока. Подписывайтесь на мой канал. Пока-пока.